Морожені пальці, щоки, руки та ноги. Такими можуть бути наслідки тривалого перебування на сильному морозі. Зі зниженням температури повітря збільшується кількість людей з обмороженнями. Лікарі кажуть, найстрашніше в цій ситуації втрата чутливості шкіри. На першій стадії ураження на шкірі відчувається легке поколювання. Потім шкіра набуває блідого відтінку і втрачає чутливість. Пізніше німіє і робиться синюватого кольору. Саме втрата чутливості робить непомітною подальшу дію низької температури, і часто саме це призводить до незворотніх змін у тканинах в групі ризику при обмороженнях курці. Адже при палінні кровоносні суди не звужуються, кровопостачання кінцівок знижується як результат переохолодження і обмороження. Мороз і вітер ушкоджують і висушують шкіру. Відмовтеся від зволожуючих засобів для шкіри, адже вони лише підсилюють морозний ефект. Щонайменше за пів години до виходу на мороз можна скористатися живильним кремом. Якщо ви довго плануєте перебувати на вулиці у мороз, щоб уникнути обмороження, дотримуйтеся простих правил. Одягайте на себе багато шарів одягу, бажано з натуральних тканин. Прошарки повітря гарно отримують тепло. Обов'язково вдягайте шапку, рукавиці та шарф, відкриті ділянки шкіри, змастіть спеціальним захисним кремом. Не виходьте на мороз голодними, обов'язково поїжте краще щось висококалорійне. Заходьте кожні півгодини в тепле приміщення погрітися. По можливості візьміть із собою термос з чаєм або кавою. А от грітися спиртним на морозі заборонено алкоголь розширює судини на поверхні тіла і призводить до швидкої втрати тепла. И у нас в гостях косметолог Наталья Бабцова. Доброе утро, Наталья. Доброе утро. Наталья, ну, конечно, мы взрослые люди, не дети. Голыми руками снеговика лепить не будем, ручки облизывать тоже на холоде не будем. Но все же, очень часто мы перемерзаем, приходим домой, руки окоченевшие или дышки. Вот как правильно их отогревать? Изначально, конечно, в низкую температуру желательно одевать не перчаточки, а варежки, чтобы пальчики были вместе. Они тогда лучше держат, дольше держат тепло. Потому что в перчаточках, ну, понятное дело, пальчики... Каждый ну, пальчик раздельно, кончики замерзают. И, и по правильно замерзают. Я понимаю, что в перчатках, особенно в таких кожаных или, например, из кожезаменителя, они не пропускают воздух, соответственно, руки могут покрываться холодным так, потом конечно, и еще да, больше да, замерзать. еще больше замерзают, да, это провокация. Поэтому лучше из натуральной ниточки... Купить себе варежки. Э, придя домой, э, когда ручки у нас холодные, естественно, в горячую воду категорически О, нельзя сразу А я все время прихожу и сразу в горячую воду. Делать этого нельзя. Да Почему нельзя, что происходит? Потому что резкое происходит расширение сосудов, мы можем повредить сосуды. То есть этим можем даже усугубить. То есть даже горячая, горячая ванна нет. тоже противопоказана. Категорически. Так, Наталья, что, ну, ну, скажем так, я, я могу в качестве эксперта эксперименты или, например, пациента быть, я хотел бы показать руки, но, скажем, не фантастишь, мягко говоря, они в свое время были обморожены мною, то есть ходил без перчаток, и действительно какие-то покраснения были, шелушения и так далее и тому подобное. То есть это все от мороза. От мороза. То есть нам нужно уже, выходя из дома, быть в перчатках, либо в каком-то тепле все руки держать, и чтобы потихонечку температура мягко из горячей, из теплой переходила в морозную, да, чтобы не было экст... Как это называется? агрессивного Влияние, да. Да, ну естественно, я думаю, что не, не должна быть, да, Выходя, резкая, выходя из заму, э, мы за 40 минут можем нанести защитный крем. Защитные все кремы имеют питательную основу. То есть в состав, в который входит масло какао, масло ши, ланолин, э, растительное масло, это арахисовое масло, то есть которое создают защитную пленку на поверхности и таким образом удерживает кожу. От перемерзания. Понятно. Но, естественно, выйдя на улицу, вы надеваете еще перчатки, ну, варежки. В данный момент. Вот, но мы так и э, не обсудили, э, придя когда мы, домой. придя домой, приходим, у нас обмороженные ручки, в горячую воду, горячая вода, в горячую э, воду ни руки, мы ни опускаем, мы не принимаем. Мы принимаем. Дальше теплая, холодная? Теплую водичку. То есть нужно нагревать руки постепенно. Если э, вы приходите домой, можно комфортно теплую воду. Угу под струйку водички, но вообще желательно в сухое тепло. То есть, либо шарфом mm -hmm. прогреть, либо выпить чай обязательно, то есть, нужно подогревать и, и ручки тоже изнутри горячие. Либо травяной чай, обычный чай. То есть, какие-то теплые напитки, чтобы запустить усиление кровообращения, но это будет все происходить постепенно. Резко нельзя, ни в коем случае. В холодную воду, естественно, тоже, потому что мы То есть... еще усугубляем больше а процесс. Горя горячая вода – нет. Нет. Холодная, холодная. – нет. Теплая, теплая вода да. хорошо, да. но лучше, лучше увлажнение внутрь, внутрь. Чай, а сухое тепло снаружи. Итак, очень интересный факт мы нашли. Оказывается, что мылом в зимой а, нежелательно не пользоваться. Отже, чем можно користуватися мылом в зимку, в морозы? Зараз дизнаетесь за мной. Итак, говорим об обморожениях. Наталья, можно ли пользоваться в морозы мылом? Мыло будет немножко агрессивно для кожи. Для этого, поэтому мы зимой переходим на более щадящие средства для очищения. Потому что мыло плюс еще повреждает и липидную пленочку, защитную, естественную, угу. свою природную, которая нам необходима зимой. То есть особенно для лица, для, лица, для да. рук мы используем другие щадящие средства. средства. Есть очень много сейчас гелеобразного мыла, которое и защищает ручки, и не так повреждает поверхность кожи. Какие-то у нас странные тюбики без логотипа, но тем не менее с названием. Зволоживающий крем, захистный крем и олия. Я, я прошу прощения, олия это какая? И что мазать это, этим маслом? Лия э, несет э, не очень хорошую функцию защитную, то есть она создает тоненькую пленочку, нам ее зимой не, не хватит на улице. Но лия очень хорошо не рафинированная в качестве восстанавливающего средства mm -hmm. уже после того, как у нас ручки обветрились. Так, а ладошки надо мазать? Да, смазывается все, мы просто по инерции это делаем. Ну Но, да, красивые ручки намазать, ты... как правильно О это делаешь. Как правильно это делать? Ну. Самое важное, наверное, чем правильно это делать перед выходом на улицу. Вот мы уже говорили, что очень важно на жирной основе крем, ни в коем случае не не э, не, да, не, увлажняющий. не увлажняющий. А, почему? Потому что с помощью крема увлажняющего в кожу поступает влага, которая на морозе сразу замерзает. То есть и водичка превращается в кристаллы льда, которые повреждают нашу ткань. Кожа. То По есть этому... мы идем у нас кожа э, с маленькими З... кристалликами льда, да, да, если это увлажняющий замерзает, крем? Да, водичка. И в итоге повреждает, то есть от этого и зуд, от этого и покраснение и ощущение онемения. Это касается и, лиц, и кожи лица и кожи рук. Да. Е, ну і е, напослідок у нас е, у нас є поради тих, хто найбільше ризикує отримати обмороження від людей, які торгують на вулиці. Ми їх знайшли, опитали, як вони рятуються від морозів, від обмороження. Давайте послухаємо, а потім прокоментуємо. Су чотири три світера, двоє спортивних, а ці чи треті тепло одягаюся. Когда ветер, так вот штуку одягає на голову, капюшона <laughs> Вот перчатки, сейчас не треба бачишь, о, рукавицы какие. Раз, когда, я <laughs> Три світра, пальто, сверху дубленка и все. Носки надо надевать теплые, рукавицы теплые, ноги все теплее були, буде будет все хорошо. И никто ничем не мазался. Все правильно делают. Нельзя надевать много одежды. Одежда не должна стеснять, потому что, когда плотно одежда прилегает, мы все равно замерзаем. То есть одежда должна быть более-менее свободна, в том числе и обувь. Слушайте, лучше одеть один носок, одну пару носков, но быть просторно в ботинке, чем надеть две пары и плотные. А обувь. все почему? А? Потому что воздух, который в ботинках, вот эта прослоечка, она сама нагревается да, да. и потом дает тепло. И Это горячительные напитки и горяч... еще раз можно. Чаи можно, алкоголь Аспирное? ни в коем случае. Почему? За що тріск расширения сосудов. тому що вот. я так вже травмірую. Дізналися, гаряча вода, холодна вода категорично заборонена, гарячий чай, а, сухе тепло. В жодному разі не можна а, алкоголю на морозі. Да Глінтвійн можна випити. Чого? Давала на новий рік. вся площа була в глінтвійні. Лучше в якомусь то завідінні на і потихеньку глінтвійном. Глін і в жодному разі з воложуючими кремами не користуємося. Лише жирними я нагадаю, що в нас гостях була косметолог Алія Бабцова. Вам дякуємо. Тепер наші Дякую. руки і обличчя будуть в теплі і е, матимуть ідеальний вигляд.